Неделю назад сломался холодильник. Нашла в интернете объявление. Позвонила, приехал мастер. Очень долго возился с холодильником и по окончанию ничего не отремонтировал, сказал, нет какой-то детали. И мы договорились на следующий день. На следующий день связаться с ним не удалось, телефон был выключен. Я уже расстроилась и думала покупать новый холодильник. Но, к счастью, встретила знакомую, которая порекомендовала мне МС-центр. Позвонила, мастер приехал в этот же день. Отремонтировал все в течение часа, детали все были с собой. По окончанию работы оставил гарантийный талон. Так что всем рекомендую.